Под навес ушли туристы гурьбою от дождя, который хлынул сильней. Воду озера он сделал рябою, но при этом даже ярче, синей. Это озеро и в дождь голубой из-за цвета минералов на дне. Медитируй, объясняйся с судьбою, приоткрой ее в озерном окне. И вода, конечно, явит флюиды, если с нею ты один на один, и пошлет тебе подобие эгиды из магических кавказских глубин. Грустный, мокрый и видавший все виды, у воды стоит, скучает.